Ти кіно дивися чи в чатролетку прийшов поговорити? Я в чатролетку прийшов поговорити. Ну тоді телевізор тихіше, будь ласка. Ні, ну, ну я розумію, що дивиться, але ну хоч тихіше зробити так. Для фона йде цей. Що це, Жестокий романс, так? А да? я не знаю. Че це, жестокий романс? Да. Ну, тим більше вже. Заїжджена така там невдала гра, що Міхалкова, що Гузеєва. Таке, Шарпотріб. Ну, кому то подобається. Ні, ну я розумію, що комусь подобається так. Але я попросив тихіше просто зробити. Ну добре, про що хотіли поговорити. Да, просто, просто поговорити з людьми. Ну, добре, давайте які теми обговорюєте? Поговоримо. Я не знаю, якщо у вас є якісь то тема. Ну, давайте познайомимось. Звідки ви як вас звати? <звід> Сергій звати. Сергій. Звідки ви Сергій? Я з Новосибирска. Новосибирск. Сібір. Я з Києва, з України. Щось цікаво знати вам про Україну. Так, <звід> да, я кажу, щось цікаво про Україну взнати. Може, може, якісь питання є до українців. Нет, я ничего не знаю ни про Киев, ничего не знаю. Ничего не знаете. Ага. То тому ваша держава напала на Украину, чтобы что-то знать про Украину, да? Да, конечно, знаю. А как вы думаете, почему я здесь? Звідки я могу знать? Показать, что у вас телевизор есть и кино можете смотреть. Да почему? Нет. Ну, еще пиво у вас есть. Ну, не ну, пиво, а ну, продукт. Здесь люди просто интересные. Все ругаются, что-то объясняют. Розказувати. Ні, так а що вам пояснювати? Ну, реально. Ну, може бути, ви мені щось розкажете. Не, може, можете цікавити? про війну розказати, можете розповісти. А що про неї не розповідати? Розказати? Те, що окупанти напали на Україну, вбивають мирних людей, стріляють по мирних будинках, житлових, по дитячих лікарнях, руйнують міста? Ні, ні, ну, це, ви бачите, це така інтерпретація. Яка інтерпретація? Однобока? Чому? Вам показать руины детской лекарни Ахмадет, которую вы разбили в году? Нет, я, я, вид... я видел, как города да. освобождают. Да, з... Бахмут особенно, как освобождали хорошо, да? Камня да, на камне как... нема, да? Освободили полностью. Вид всего? Да, даже от собак, я могу. <laughs> да. Не, я видел, видел. Uh -huh. Не, ну вы мне будете сейчас вот говорить, что типа, ну, тогда давайте вы мне расскажите, от чего так получилось? Шовичу, была Российская Федерация напала на Украину? Не, не, ну это понятное дело, это как бы это следствие. Так. Следствие, следствие от чего? А почему? Она, Хо, она, хочет украину. захопить эту Украину. Украина выходила с подвливу. Ну а причины, Российской Федерации. Причины? причины тому, я скажу, Россия... Украина выходила с подвливу. Украина рухнула я... в бик, скажем, цивилизации Здесь. Евросоюзу. А, <къех> то есть вы до Евросоюза хотели пойти? А что, не можно? <решил> нет, никто не запрещал про это. Mm -hmm. Ну, все. А почему тогда так получилось? А что, чему так осталось? А что мне задаете это питание, чему Россия напала на Украину? Это мне вдруг Нет, нет, так я, я то та вас и спрашиваю. Смотрите, допустим, у нас никто не был против, если бы вы пошли в Евросоюз. Никто не против? А я, я, что делается? Ну, так вот, mm -hmm. а почему то так получилось? Так я вас хочу запитать, чему вы напали на Украину? Ну, так, а я у вас прошу. Ми обороняємося, я не знаю, чого ви напали на Україну. Ну, в смысле не знаєте. Не просто, знаю. А, а по чому воюєте? От просто хочете захопити Україну. Чому воюємо? Бо захищаємо свої е, родини, своїх батьків, своїх дітей від вас, окупантів. Щоб такого не було, як в Бахмуті. В Маріуполі. У Глідарі, Солідарі. Як Херсон зараз обстрілюється. Что зараз в Донецку воды нема? Я, вот смотрите, я не специалист, допустим, ага. вот в этом, но, во всяком случае, даже слышал уже такое, что уже, блин, скоро уже чуть ли не договоримся. Про что? Вот. Ну, про уже заканчивание войны, чтобы, я не знаю, там, как она закончится. Вот. А вы мне говорите, что типа, да мы просто так воюем и воюем. Я не знаю, я вас пытаю, для чего вы напали на Украину, какая причина была? Чому ваші йдуть, підписують контракти, йдуть в українців в Україну? Так ну, должно ж у вас бути какой то притягнути. А от мені цікаво знати, чим вони керуються, коли йдуть, підписують контракт, щоб людей в Україні. Тобто, по вашій логіці, по вашому мнению, виходить, просто так. Ні, хочете захопити Україну. Можливо, відновлення Радянського Союзу 2.0 щось в вашій голові там таке робиться. Путін же ж дуже плаче, там каже, ай-яй, що робиться що. Нема Радянского Союза. Беларусь в оккупации оккупывала, а Украина не получилась. Тихую такую оккупацию. И пришли війною. Да, ну на самом деле, могу так сказать. Ага. Я даже ну, примерно вот последнее, что вы сказали, если до этого ну, немножко было понятно, то последнее, вот, допустим, ну, половина не понял, это точно. Так вот я и пытаюсь, чего напало на Украину? Нет, ну мы отстаиваем свои интересы. Какие у вас интересы в Украине? В Украине нет никаких интересов. Нет, нема никаких. Почему напали? Ну, потому, потому что есть глобальный интерес. Короче, это, это уже, знаешь, начинается такой детский сад. Нет, вот, почему? Не, причина. Вот тебе, как тебе Дискуссию, Я так понял, что дискуссию с вами развести не получится, потому что вы прикидываетесь, как будто вы ничего не понимаете. Ну ладно. Пояснить? Я выслухаю. Я не буду. Как вот вам пояснили, для чего ваших... Там когда, родичи когда, детей вот, отправляют да, воевать давайте, в Украину. Давайте я вам расскажу просто такую вещь. Вот смотрите: вот э, перед вами, ну, не сегодня, в другой день, я сегодня вот только зашел, но в другой раз я спрашиваю, допустим, человека, да, допустим, ну, с Украины, допустим, как, ну, от чего война? И, ну, мне чаще отвечают так: что: типа, Ну, Путин. Не знаю, у него как вы, имперские амбиции там туда-сюда, и он хочет захватить Украину. И тогда я этих людей, как бы, я их понимаю, ну в смысле примерно понятно, как бы, что он на себя представляет. Когда к вам я задаю вопрос, вы как бы отнекиваетесь так, что типа, я сам не знаю. Да, вы мне лучше расскажите. Да ну, який Путин? Что ж вы все валите на Путина? Сколько вас там населения? 140 миллионов? Я разумею, вы говорите, что Путин? 140 миллионов у вас? же. З глузду съехало. Ну, может, русский меньше там. А, вот, теперь, вот, допустим, уже становится немножко понятнее. То есть, ваше mm -hmm. мнение, что все русские с ума сошли? Так. Ну, тогда, я не знаю, тогда нам остается только, я не знаю, можем поругаться, если хотите. У вас дети есть? Конечно. Призывного веку сын? Не, у меня дочь. Да, ну по немного. трохи. Она замужем, чи не? Да, она замужем, за ухилентом. За ухилянтом. Вот заберут его, мобилизуют, отправят в Украину. А его не мобилизуют, у него ваш паспорт. А, паспорт украинский. Да. Ну До пор. Ну, добры. Какие сроды у ваших? И он пока его не меняет, просто чтобы как бы ага. <свят> не попасть туда, наверное. Да, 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 ну да, я да. так думаю. Да. Ну вот так что так станется, что скажут, все, забрали и его. Ну, а вы хотите... Да? Не, я так, вот, например, его... чекайте, да, вот его и из вашего зятя. И вам очень нужно будет там какие то умовно говоря, бахмут, или чи углидар, чи ваши дожди, очень нужно так... будет? Нет, так он и не пойдет. Не, я вот так вот пропустил, умовно. Ну, предположил, да. Да. Это... Ну, умные люди, вот, допустим, что с вашей стороны, что с нашей стороны, ну, идут на войну. С нашу а боку те... мы защищаемся святых, которые вот ваши пришли сюда сотнями да, тысяч. Это... Сколько уже да, ваших тут загиблих да, больше это... миллиона? Не, вот то, что то, что вы, вы говорите, допустим, да, так и есть. Я даже и говорить не буду, да, вы все правильно, вы защищаетесь. Но вы же не задаете себе вопрос вообще, да что, да что им надо там туда сюда? Или задаете такой вопрос? Не известно. себя. Да, пытаемся. задать на него хоть какой-то находит Хочет захопить эту Украину, что ведь бывает? Бачите, трошки щось захоплять, вже там проголошують, що це якась Російська Федерація. Ну, окупація Сходу йде. Територій. Тобто, ви вважаєте, що просто хочемо забрати території? Так. Ну, блін, ну по факту, да, так, так і є. Вам населення дійсно, воно вам не потрібно. Навіть дивися на Донецьк, який ви вже захопили там ще в 2014 році. І дивися на сьогоднішній день, що там відбувається. Що люди там тижнями без води. Ну, смотрите, литом я, я, тызль, я не без знаю, воды. Вам, вам, будет, вам будет интересно, неинтересно, да. вот смотрите, происходит, ну, опять же, это чисто имхо, ну, то есть это я так думаю, что э, мы забрали Крым в какой-то момент. Было? Было. Ну, конечно, да. ну, было ну, так, покупать. Неважно, да, допустим, вот, допустим, забрали Крым. Потом назрела вот такая вещь, допустим, что у вас случается там переворот, там туда-сюда, там какая-то смена власти, и вплоть до того, что там, блин, и, и в НАТО вступать там, ну короче, прям агрессировали как могли. А я, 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 что роб... вот. У нас забирают частину нашей территории, а у нас Нет, по отношению к агрессору никакого, скажем, ответа не будет. да? Мы говорим, слушайте, как хорошо, что забрали, заходьте Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. Наявності, як чисті сорти найкращої бразильської, колумбійської та з інших країн зерна Арабіки, так і авторські купажі, Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, який ви дивитесь на даний момент. подтягиваем наших воробьеков до смачной кавы. Ну, вот если человек, допустим, не в курсе, вот, ну то, что вот на самом деле, да, грубо говоря, происходит, mm -hmm. ну да, именно так и выглядит, как вы говорите, именно так и выглядит. Допустим, если бы мне рассказывали, допустим, да, я до сих пор даже, можно сказать, где-то сомневаюсь, допустим, но с другой стороны как бы поддерживаю вот эту политику. Потому, потому что, ну, сегодня мы здесь дадим слабины. Но завтра... Яка слабина? Думаешь, Украина чем-то загроживала Российской Федерации? Да, не, Украина вообще... Ну, как Украина загрожала. Украина. Да. Это... Это просто как бы давным-давно уже все это складывали. Складывали. И сложилось это в 2022 году уже. Не, в 14 году сложилось... вы напали на Украину. Ну, в 14-м это неправда. В 14 Як, це в 14 не правда. Я не знаю, у вас правда. там какие-то эти, контры были. Контры оппон... у нас были? У нас контры были только из Российской Федерации, которая в ночь 26, с 26-27 лютого начала захопливать Крым. Так, вот опять же, вот здесь вот я не понял то, что вы сейчас сказали. Я кажу. Контри в нас були тільки по відношенню до Російської Федерації, яка почала захоплювати Крим з 26 на 27.02.2014 2014 року. А, тобто, коли Крим забрали. Ну, звісно. Та не хочу я нічого говорити, тому що ви самі все Ні, Бо ви самі розумієте, що ви окупанти, і зараз ви виправдовуєте окупацію. Ні. Напали на Україну. Я, я, не оправд... чином я не оправдываю никакой оккупации. Не но... загроживала России. Ну, в оккупацию вы попали, ну, в смысле, по делам. То есть, ну, не просто так. Это не просто так. По каких справах мы попали до оккупации? Ну, я же вам уже только что как бы, говорил. Не, причин вы не назвали. чему напали на Крым. На Крым нет. При... При... Вот смотрите, Крым. Крым. Возьмем Крым. Так. Конкретно Крым. Конкретно Крым. Ну там, как бы как было, то есть власть Украины вот в какой-то момент я не знаю, почему так получилось. Я Зач... Ну, наверное, у вас какие-то свои мысли были, допустим. Вы, как бы, начали долбить. Э... Донбасс. Да нет, Донбасс, ты погоди. При чем здесь Донбасс? Он про Крым спрашивает. Вот. Начали долбить э... людей. При том, как долбить? Не то чтобы прям сама власть, а просто да. с... с этой, как его. С смолчания вашей власти, вот допустим. Да, почали долбить людей, Совершенно нет, не не, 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 погодите, там уже будет 10 То лет долбили. В, ваши, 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 я не знаю, как ее назвать, не власть, а какие-то организации, какие-то сомнительные организации, сомнительные. На таких, вот. назвать организации Сп... хоть одну. Не знаю, как они называются. Ну, они у вас уже потом, там, там Айдар там всякие вот эти вот, ну, ну какие-то вот как бы такие вот всякие вещи, вот как бы этот как Азов, я не знаю, они вот приезжают, ну в смысле, я не знаю, приезжают, короче, и угнетают русскоязычное население. Прекрасно, куда он и приехал, Азов угнетать русскоязычных? Да, я не знаю, не я знаю. ничего не знаю. Что ну, робиться? короче, Примерно так происходило, ну потому что люди говорили так, что нам, типа, как бы, ну страшновато оставаться вот с этой властью, потому что... С какой владой? Что? Ну с властью вот с этой Украины, которая... Когда вот смотрите, вот ваша в тот момент, вы знаете, вы власть... выгадываете на, на ходу, и не можете нет, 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 выгадать какой то нет, давайте я, давайте я, договорю, адекватный... я ну, говорю, добре, давайте хорошо, я, адекватно, добро, хорошо, давайте до В тот мейчню. момент, Допустим, как происходило, что сама власть Украины, я не знаю, там, я уже не помню, там кто там был там при власти, там Ющенко там или как это происходило, что она не могла справиться вот с этим, вот никак не могла. С чем не могла? Ну просто людей. Ну, угнятали, не могла. Люди... Людей? Людей вот, люди ну, не могла. Кто угнетал людей? Где людей прогничивали? Вот. Ну конкретно, где? Вот, да. вот мне интересно да. на Майдане стоять три на мета с российскими прапорами. Да, до Майдана, погодите, до Майдана мы еще дойдем, мы еще до него не дошли. Я бы с него не дошли. Вот. Подии в Крыму да. уже были было после Майдана. Да погодите. Вот. Так где людей прогничивали? Вот мне Дурска, конкретный факт, давай. Да, я не, у меня нету фактов. Нема фактов. Ну, это так, Просто, то налепил, вот, налепив, что-то десь там почув трошки, там здесь трошки почув, слепил, но получилось все одно, знаешь, как То есть получился люди, таз. То есть люди, грубо говоря, недовольны были этим. Вот. И есть такая, я не знаю, опять же, я, я даже не специалист в этом, как бы, как типа референдум. Я вот не понимаю, допустим, как это все происходит, как это все делается. Но произошел референдум, и люди как бы... Не было референдума. Ну как, А Вот так, не было. Ну как, нет? Вот так. Ну у нас... Ях так, но... не... Я не знаю, что у вас там фиксует. Ну... Это он, ну я ты Да, ну... твоя, ты твоя мама. Мы... Да, это моя мама. А что она так матюкается? Mm, нравится ей это. Ну, у нас жінка, бы там. Как? И матюкатися. Ну, жінка вона, бы ж выхована має бути, старша вже людина, и так матюкатися. Смотрите, давайте я вам сразу поясню еще такую вещь. Мне с вами, на самом деле, не очень интересно и не, очень тяжело. Есть всегда кнопка «Далее», я вас не тримаю. Да, и очень тяжело общаться, я поэтому как да, бы пытаюсь просто с вами диалог поддерживать, как бы просто потому что, ну, я вижу и вам, как бы где-то интересно. Ну, Вы себе не мучите, не подобается, а потом скажете, что я над вами изнучался, знаете, Пригничу у вас здесь, гнобил, как-то да. кажут. Кнопочка да, далее и, знаете, и все. Ну, тогда ладно, тогда так и сделаю. Потому... Ну и все, да, потому... мне... курс русского, сложно, русского такой... военного корабля пошел вон. Ще й мамому тюкається. Шановні панство, скільки часу проіснує е, даний Ютуб канал, я не знаю. Боти нас ми, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке Ютуб 100% би не пропустив. іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей!